что а, вопросы касались исключительно личности Уважаемый суд, уважаемый суд, я хочу напомнить уважаемому суду, что только что на вопрос прокурора, кому звонил, как звонил, свидетель власти Александр Дмитриевич ответил, что он звонил, мог звонить, и начальник и футболки, если не помнит прокурор, и любому другому сотруднику милиции об оперативной обстановке, потому что была тяжелая оперативная обстановка. Уже не один раз ответил свидетель власти. Прокурор задает вопросы свидетелю, наводящие их на те вопросы, которые уже были, свидетели власти ответ Прошу вас, уважаемый суд, сделать замечание прокурору, что он задает одни и те же вопросы, чтобы мы дальше двигались. Вы, Вы слышали вопрос, пожалуйста. <свечес> Вы мне задали вопрос, говорил ли я кому-либо про Геннадия Адольфовича, про докладывал ли я кому-либо, я, как сотрудник милиции, докладывал ли я Кому нет? Оперативную обстановку, касаемо меня наличие, я ответил, что нет, я не имею права ее разглашать. Вот. Точка. Но ну, вы, я вам ну, сообщил, о чем я вижу разногласия. Я хочу сказать, то есть. Что я могу узнавать, разглашать. А, я могу я я мог узнавать. Успех. А разглашать касаемо охраняемого лица, я не имею права согласно мнению. Скажите, кого еще касательно вашей работы охранника из должностных лиц, не интересует, не и, и тому то, то, то подобное. Вы узнавали подобную информацию и днем, и в ночное время, так же, как узнавали ее от боли. Я сейчас не знаю, вопрос, кто кому звонил. Я тебе сюда вопрос: у кого вы еще такую информацию получили? Я <пытания> профессионально, потому что я <пытания> уже задавался. Я уже задавался. Скажите, пожалуйста, вот а кто еще, кроме вас из числа охраны, интересовался такими вопросами, которые, разумеется, дают возможность вам присутствие нормальную охрану вашего подложчивания? Имеется в виду из числа охранников подкинуться. Кто еще подобную информацию узнавал? Ну, это я не забыл. В вашем присутствии кто-либо такую информацию узнавал? Ну, это как бы это, я не знаю. Не могу вам ответить. Возможно, власть России, Сергей Дмитриевич, сотрудник тоже возможно было узнавать оперативную установку руководство. Скажите, пожалуйста, Блиник блинник. тоже является вы милиции? но уже является. Затрудняюсь ответить. Почему? Вы так сказали за мой я интересует вопрос, как вы сказали по поводу него, сказали, что все вместе постоянно, постоянно это все вместе. В этом я ответил на вопрос, я стоял рядом с братом, возможно. А блинник в это время с вами не стоял? Я говорю, возможно, Мы меня спросили, кто ли он сказал, возможно, власть это Я говорю сейчас за блинник. Блинник не имеет Блинник это сами не стыдно ходить. За блинник я не могу ответить по поводу узнавания у кого-либо какую-то информацию. у кого Милиции, либо еще какие-то Скажите, пожалуйста, по какой причине э, звонили вы, Нет, ли, не блин, не ПДБ. Чем-то предусмотрено, кто должен М такую не информацию создавать, не, сдавать, не, не, не а, Уважаемый суд, вопрос? можно? Уважаемый суд, я, я прошу сделать в прокурору, потому что свидетель Васенко ответил, что возможно он звонил. На вопросы, наводящие прокурору, Власенко ответил, возможно, он звонил. Опять прокурор говорит, вот вы звонили и так далее, и так далее, и так далее. Ну дальше мы будем продолжать допрос или на одном месте так?